Ну что ж, ребята, всем привет. С вами Леончик 2025. Чехарда. Вывелась. Я хочу на превьюшечку. Так вот как-то сделать на превьюшечку. Ну что же. Чехарда. Топовая. Монстр. Топовый монстр. Все вообще топовое. Окей. У нас 10 обычных. Это хорошо. Разместись. Я... Нифига себе она. Я сейчас передвинем. Просто я ее хотел, типа, ну, сместить как-то. У меня, кстати, тем временем камешки-то убираются потихонечку. Убираются. Я даже не знаю, как она звучит, если честно. Что это? Купи янтарное нечто. Нифига себе! Сейчас мы подвинем. Все. Красиво. Чтобы было. Давай ее покормим. Даже реально не знаю, как она звучит. На 10, как обычно. Поставим ее вот так. Что? Ну, можно так попробовать. Вот так получше. Окей, ладно, сейчас что сделаем, и я вам покажу, как она звучит. Нормально вообще такая плитка. Хороший скин. Ой, то есть хороший монстр. Офигительный просто. Я хочу вывести редкую. Да, тупо, конечно, но я хочу редкую. Если честно, вот хочу редкую вывести. Я не знаю, как она выводится. Пожалуйста. Просто хух. Это не она. Это мамонт, это хорошо. Сейчас купим это. В общем, студия звукозаписи и чекнем, как она звучит. Сюда поставим. В общем, слушайте, как она звучит. Ну, типа вот так она звучит. Прикольно достаточно. Блин, я реально рад, кстати, что я ее вывел. Точнее, я купил. Я только не понимаю, почему она 6 клеточек. Ладно. Это очень классно. А тем временем мы идем на остров Земли и чекаем, что там. А тут у нас камни. Убрались все, кстати. Вот, у меня... Ну, я поставил уже тумпов и помпом. Кстати, давайте костюмчик купим. Вот это, кстати, топовый, но... Нет, не очень. У нас помпом с костюмом. Может, кстати, классный костюм, так что оставим. И... Что? Да. Либо помпом, либо тумпы. Окей, не получилось. Опять же, идем на остров Холода. У нас здесь, я думаю, земля... Ой, еда уже готова. Серьезно. Продается мчаруга. Этого высечь. Повторить. Сейчас хочу... Сварливира вывести, но не получается, как всегда.
Это плохо, но окей. Как есть. Собираем тут все. Давайте как-то украсим, что ли, остров. Не знаю, что-то как-то... Ну, тут не очень как-то привлекательно все. Мы можем купить... Рявкудое дерево. Можно купить. Попробовать. Выглядит стильно. В принципе. Можно даже куда-то сюда типа поставить. Красиво будет. Куда-то сюда. Давайте купим. 2 ляма это. И еще одно давайте такое же купим. И поставим так же. Это окей, сейчас уберем. А, кстати, зачем мне средняя пекарня? Во. Тогда лучше. И вот так вот поставим. Топово. А дальше, что же мы можем еще-то приобрести такого хорошего? А примерно ничего. Потому что, ну что еще-то? Окей. Ой. Плитку, ну, такое себе. Ой-ой-ой, кристальные пещеры толпили. Еще купим его. Блин, а, кстати, он реально тут смотрится. Хорошо, так достаточно. О. Кстати, у меня что-то как-то тут стоит. Все. Так надо. Еще же купить. Что тут как-то? Тут это немножечко. Тут место как раз таки позволяет, все нормально. Что-то как-то я не уследил, что ли. Так. И ставим сюда. Статую Кельмара. Кельмара, блин. Кристальный портал. Хороший. Хороший. Я бы его, конечно, сюда куда-нибудь поставил. Хотя можно попробовать. Подождите. Можно. А если реально просто поставить? Сюда вот. Блин, как же это красиво. Чем, кстати, мне вот эти ракеты? В сарай давайте. Блин, у меня сарай нет. Окей, ну, если что, потом поставлю. Че мне, зачем они мне вообще нужны? Извиняюсь. Насморк просто. Вот. Поставим сейчас вот сарайчик наш. Куда-то. Чтобы не портил вид. Давайте вот сюда вот. И уберем эту статую площадку, наверное. Ну, потому что зачем она? Убрать. И убрать. Ага. Пушку можно, кстати, поставить вот сюда вот. Вот сюда вот, кстати, неплохо. Я думаю. Да, кстати. Нет, неплохо, плохо. Можно, кстати, типа скрытные пушки какие-то. Скрытные. А это не вмещается. Чего у меня тут не убрано? Дерево. Давайте еще купим. Если что, продадим. Ну, мне нравится. В принципе, прикольно. Пушки. Не, ну, кстати, пушки тоже были прикольными. Но уже как-то надоело. Их просто поставим в рандом.
Я предлагаю их вообще убрать. В принципе. Нормально, в принципе. Остров растений. Что же у нас тут-то? Вообще, что-то тут происходит, наверное. Я пытаюсь вывести редкого ужаса. Да куда ты лезешь? Вот, спасибо. Вот. Пытаюсь вывести редкого ужаса. Пытаемся вывести редкого ужаса. У нас получился обычный тирокс. Даже не редкий. Его, походу, нет. Ладно. Тура. Нет. Конечно же, нет. Нету. Что же у нас на зеркальном острове? Можем что-то тут, кстати, поставить. Не знаю. Да, кстати, можем тут попробовать редкого ужаса вывести. Прикиньте, тут получится. Да, конечно, будет. Конечно, прикольно. Давай. Нет. Зачем мне было здесь? Ладно. Нет. Жаль. Окей. Украшения. Давайте тут что-то тоже украсим. Алло. Загружайся давай. Так. Блин, я даже не знаю, что тут купить. Складное дерево. Складка. Складкое дерево давайте купим. Поставим куда-нибудь. Вот. Нет. Тут типа где-то. Тут. Купить еще. Повернуть. Вот так. И поставить. Нормально. Нет, блин. Тыквы не видно. Так. И вот так. Ладно. В принципе, я думаю, на такой ноте можно заканчивать стоп. Точно. Стоп. Пока не завершаем видео. У меня же еще тут этот. Ракостук. Ракотакт, точно. Ракотакт. Я думаю, можно попробовать сделать ферму ракотактов. Еще раз попробуем вывести. Ферму ракотактов. Ферму ракотактов, кстати, можно попробовать вывести. Можно сделать, типа, ферму ракотактов. А пока, кстати, я не знаю, что тут можно как-то украсить остров. Потому что, типа... Алло, я не знаю, как украсить этот остров. Геода, кстати, как она выводится-то? Ладно. Давай. Алло! Давай. Зачем я начал рекламу смотреть? Мне это не нужно. Поверьте. Да не надо. Давай. Брат. Молодец. Еще раз выводим. Серьезно? Окей, 55 секунд. Серьезно, то есть. Реально? И выводится? Может, Георгу куда-то передвинуть?
Кстати, почему она у меня в середине? Она же тоже четырехместная. Типа... Так перестановочку еще сделаем, пока там поляризатор, блин, рождается. Так. И вот так, типа, не знаю, высечь. Конечно же. Нафиг мне передвигать. Кстати, можем передвинуть инкубатор. Хорошая идея. Есть, все. Еще один реконтакт вывелся. Ладно, надеюсь, вам понравилось это видео. Ставьте лайки и подписывайтесь на канал. Всем удачи и всем, ребят, пока.